вышел Йорк сегодня погулять, а деревья словно в сказке зимней. Кто-то все успел заколдовать во дворе в чудесный белый иней. Изменилось сразу все вокруг, спрятался волшебник где-то рядом и легко движением своих рук разукрасил ветви и ограду. На ветвях рябины снег лежит. В белом одеянии все березы. И по этой сказке Йорк бежит, не боится снега и мороза. Будьте здоровы, подписывайтесь на наш канал. Это Йорк Мартын.